Алло? Нет, я сегодня дома. Завтра экзамен. В истории России XVIII век, особенно вторая половина столетия, это эпоха женского правления. От Екатерины I до Екатерины II на русском престоле сменилось 7 монархов. Из них 4 правящие императрицы, но 2 из них женщины. Двадцать 22 сентября 1762 года Екатерина II была коронована. О ее любовных приключениях еще при жизни ходили самые невероятные слухи, которые за последние 200 лет обросли многочисленными подробностями. Доверять безоглядно им не стоит, однако исследователи насчитывают более 20 только официальных фаворитов императрицы. You love it when I moan in your car. I call that ASMR. You love it when I moan in your car. I call that ASMR. Only 5 buckets up. You drive my car. I drive your dick. And I don't care if we fall off the cliff. You drive my car. I drive your dick. And I don't care if we fall off the cliff. When I moan in your car. I call that ASMR. You love it when I moan in your car. I call that ASMR. Speed limit 60, but we go 69. I know that it's risky, but that's why it's so fun. Speed limit 60, but we go 69. I know that it's risky, but that's why it's so fun. Holy shit, it's a bumpy road, but I still swallow all that mode. Holy shit, it's a bumpy road, but I still swallow all that mode. You love it when I moan in your car. Золотая чаша, золотые цепи. Угадай, где я не дома, бэйби. В моем бокале смузи. Мы на трэп хотите, как тусим. Золотая чаша, золотые цепи. Угадай, где я не дома, бэйби. В моем бокале
Буханцов! Девочки! И, конечно же, руководитель Бродецкая Кристина, ваши бурные аплодисменты!